Всем привет! Сегодня о политике. Давно обещанный ролик, посвященный нынешнему премьеру Канады Трюдо, ну и политической системе Канады в целом. Где необходимо, я предоставил перевод в субтитрах, может быть, потом добавлю еще closed captions. Сразу дисклаймер. Все сказанное – это мое личное оценочное суждение без претензий на абсолютную истину. Выводы делать вам. Канадцы, наверное, уже сбились со счета, сколько раз они слышали слова извинения от своего премьера за свои действия. I apologize to my colleagues, to the House as a whole. I apologize. I am apologizing, and I made a mistake. I regret it. I completely apologize. Мы к этому еще вернемся, но сейчас о том, что такое премьер в Канаде вообще. Политическая система Канады – это конституционная монархия, то есть главенствует конституция, затем монарх, ну и, как положено, имеются три ветви власти – законодательная, исполнительная и судебная. В законодательную власть или парламент входит монарх, и это королева Елизавета II, ей уже 95 лет. Ну, конечно, не она сама, а ее представитель, генерал-губернатор. А также в парламент входит палата общин и сенат – это две равноправные палаты парламента. Исполнительная власть – это премьер, кабинет министров и еще около 200 департаментов и агентств. Это, например, Департамент национальной обороны, полиция, налоговая инспекция, Банк Канады, Статс Канада и так далее. Ну и судебная ветвь – это Верховный суд и провинциальные суды. Вот среди этих всех прямоугольничков здесь скромно затерялся один – премьер-министр. А ведь у него воистину огромные полномочия. Кто этот человек? Это лидер партии, победившей на выборах. И сейчас это лидер либеральной партии Канады Джастин Трюдо. Ну вот, казалось бы, над ним монарх, то есть генерал-губернатор, но он назначается королевой по рекомендации премьер-министра. Сейчас это Мэри Саймон, и она была назначена по рекомендации Трюдо 26 июля 2021 года. Вот мало того, что на самом деле роль этой должности весьма символична на практике, то есть она никак не вмешивается в политику премьера де-факто, так еще и назначается на нее человек по совету премьера. Смотрим дальше. Сенат. Он состоит из 105 сенаторов, которые назначаются по рекомендации премьера генерал-губернатором, назначенным по рекомендации премьера. Правда, будучи однажды назначенными, сенаторы остаются в Сенате до 75 лет. То есть не все сенаторы обязательно рекомендованы нынешним премьером. А как только вакансия в Сенате появляется, де-факто премьер ее и заполняет. Трюдо уже назначил 60 сенаторов. Еще 10 мест сейчас в Сенате вакантно, то есть 60 из 95 мест, можно сказать, у Трюдо. А это 63%. Мне могут возразить, что премьер не сам выбирает, кого рекомендовать в сенаторы, а так называемый Independent Advisory Board, независимый консультативный совет, который, кстати сказать, был создан Трюдо в 2016 году. Но этот совет на одно место в Сенате дает премьеру 5 кандидатур на выбор, а премьер выбирает одну. Но наверняка же из своих каких-то политических преференций. Согласитесь, 5 человек это уже есть из чего выбирать. К тому же, этот самый Independent Advisory Board назначается Governor in Council, который тоже назначается по рекомендации премьера. В общем, все очень весело. В настоящее время в Сенате консерваторов менее 30%, а тех, кто ассоциируется с либеральной партией, около 65%. Про палату общин чуть позже, теперь про исполнительную и судебную власть. Кабинет министров и правительственные департаменты. Тут вообще все просто. Это вотчина премьера, все руководящие посты назначаются премьером. То есть это даже не рекомендации, а прямые назначения. Теперь Верховный суд Канады. Он состоит из 9 судей, которые назначаются Governor in Council, который назначается генерал-губернатором, который, как мы помним, назначается королевой по рекомендации премьер-министра. То есть все дороги все равно ведут к премьеру. Правда, будучи назначенными, судьи Верховного суда служат до 75 лет. Но при Трюдо было назначено уже 4 судьи из 9, включая главного судью, Chief Justice of Canada. А значит, что 4 из 9 так или иначе, косвенно или опосредованно, но были назначены по рекомендации Трюдо. В провинциальные суды мы не пойдем, они имеют минимальное влияние на федеральную политику. Итого, что мы имеем? Премьер рекомендует генерал-губернатора, назначает сенаторов в Сенат и уже назначил 60 человек из 105. Напрямую формирует кабинет министров и правительственные департаменты и агентства, а также опосредованно влияет на назначение верховных судей. И при нынешнем премьере уже назначено 4 судей из 9. Вы спросите, а где же сдержки и противовесы? А вот это как раз здесь, в House of Commons, то есть в палате общин. Вот эта палата никем не назначается. Там сидят так называемые MPs, Members of Parliament, члены парламента.
Они напрямую выбираются избирателями. Ну а премьером становится лидер победившей партии. Либералы победили в 2015 и 2019 годах, и Трюдо стал премьером уже во второй раз. Но в Палате общин у его партии есть только больше всего мест, но нет большинства мест. Для большинства необходимо 170 мест из 338, а либералы имеют только 157, у консерваторов 121. То есть Трюдо имеет так называемый minority government. Ну, то есть ни один закон не может быть гарантированно принят без кооперации с другими партиями, и это становится головной болью мистера Трюдо. Поэтому он и хочет провести досрочные выборы в сентябре, так как результаты опросов в последнее время были в пользу либералов. Он надеется все-таки завоевать 170 мест и получить majority government. Вот мы увидели, что у премьера Канады огромная власть. Теперь зададимся вопросом, а можно ли такую власть доверить человеку амбициозному, да еще и с притупленным чувством ответственности и вообще этических норм? Мне могут возразить, что на самом деле премьер не болеет властью. Так вот нет, выясняется, что очень даже велик соблазн и использовать эту власть, и даже ее превысить. А Джастин Трюдо получил ее еще в 2015 году. Ну и давайте разберемся в его деятельности на этом посту. Начнем со скандалов, связанных с его именем. Но перед этим призываю вас подписываться на канал, не забывайте про колокольчик, ставьте лайки и делитесь ссылками на мои ролики в ваших социальных сетях. Всем спасибо. Ну и поехали. 2017 год. Было установлено, что премьер-министр Джастин Трюдо нарушил несколько законов о коррупции, согласившись провести рождественские каникулы на частном острове Ага-Кхана. В том же 2016 году фонд Ага-Кхана получил более 50 миллионов долларов федерального финансирования. Трюдо стал первым министром в истории Канады, нарушившим федеральный закон об этике. Ну и что, он сказал, что сожалеет о содеянном и больше так не будет. 2018 год. Скандал SNC-Lavalin. Это крупнейшая канадская инжиниринговая и строительная компания, которая имеет тесные связи с либеральной партией. Ей в 2015 году были предъявлены обвинения в соответствии с законом о коррупции иностранных государственных должностных лиц. В обвинениях утверждается, что в период с 2001 по 2011 год SNC-Lavalin заплатила в Ливии взятки в размере 48 миллионов канадских долларов должностным лицам в правительстве Муаммара Каддафи. В то же время компания получила доход от ливийских организаций 130 миллионов канадских долларов. Когда Трюдо пришел к власти, SNC-Lavalin стала лоббировать в правительстве изменения Уголовного кодекса, чтобы избежать уголовного преследования. Усилия компании продолжались 20 месяцев и включали 51 встречу с правительственными чиновниками и депутатами. Компания выступала за быстрое принятие законодательства, разрешающего новый тип соглашения о вынесении приговора, называемого соглашением об отсрочке судебного преследования Deferred Prosecution Agreement, DPA. И это им удалось. 19 сентября 2018 года закон вступил в силу. Однако SNC-Lavalin не удалось попасть под действие этого закона, так как в нем есть ряд условий, которые в данном случае не выполнялись. И вот тут Трюдо и члены его кабинета оказали давление на генерального прокурора Канады Джоди Вилсон, чтобы все-таки новый закон применили к SNC-Lavalin. Скандал сделался публичным вскоре после того, как Джоди Вилсон была смещена с должности. В прессу попали детали, и комиссар по этике парламента Канады Марио Дюон заявил, что проведет расследование. Вилсон подала в отставку в тот же день. После проведенного расследования комиссар опубликовал свой отчет и 19 августа 2019 года заявил, что премьер-министр Трюдо нарушил раздел 9 федерального закона о конфликте интересов, стремясь прямо или косвенно повлиять на Вилсон. Что в результате? Компания оштрафована на 280 миллионов долларов. Кроме Вилсон, еще 3 высокопоставленных члена кабинета Трюдо подали в отставку, а сам Трюдо даже бровью не повел. За этот скандал Трюдо даже не извинился, только отметил, что виноват в том, что между его советником Гарри Батсом и генеральным прокурором Джоди Вилсон был так называемым erosion of trust, недостаток доверия. Ну, мол, не доглядел. Больше он ничего не признал. У меня такое ощущение, что с этикой у него большие проблемы. А еще в ходе скандала было вытащено на свет Божий еще кое-какое грязное бельишко. Оказывается, та же самая SNC-Lavalin незаконным образом финансировала либеральную партию еще в период с 2001 по 2011 год. Например, ее работники донейтили либеральной партии, а компания выплачивала им компенсации. Дело замяли, символически наказав какого-то стрелочника в руководстве компании. А с самой компанией было подписано соглашение о соответствии, чтобы не нарушать правила снова в будущем. В прошлом же за аналогичные деяния один консервативный МП получил месячный срок в тюрьме, однако.
2019 год. 18 сентября во время федеральных выборов в журнале Time были опубликованы изображения премьера Трюдо с коричневым макияжем. Эти изображения относятся к тому времени, когда он работал учителем в школе. Всего появилось несколько фотографий и одно видео, посвященные 3 различным событиям, когда Трюдо носил расистский грим. С тех пор Трюдо постоянно сталкивается с вопросами о том, как его прошлые действия отражаются на его способности решать в стране проблему расизма. Но Трюдо извинился по традиции и все, последствий никаких. 2020 год, так называемый V-Charity Scandal. Это по поводу присуждения федерального контракта с V-Charity на администрирование программы канадских студенческих летних каникул на сумму $912 миллионов. Никаких тендеров или конкурсов не проводилось, и эта благотворительная организация получила контракт с правительством на безальтернативной основе. Позже Трюдо заявил, что это была единственная организация, которая могла справиться с работой. Это утверждение вызвало большие сомнения и критику, поскольку было как минимум 2 других варианта. Кроме того, члены семьи Трюдо, его жена, мать и брат получали большие суммы от V-Charity за участие в ивентах организации. Речь идет о десятках тысяч долларов, а в случае с матерью Трюдо о сотнях тысяч. 18 августа 2020 года Джастин Трюдо официально объявил перерыв в работе парламента, так называемую пророгацию. Это распустило все действующие комитеты, расследующий скандал, и было осуждено оппозицией как тактика, направленная на то, чтобы избежать проверки, если не как прямое сокрытие, поскольку время перерыва пришлось на тот же день, когда было опубликовано досье на 5000 страниц. В манифесте предвыборной кампании 2015 года Джастин Трюдо обещал никогда не использовать пророгацию, чтобы избежать проверки. И он неоднократно критиковал пророгацию, даже дошел до участия в митинге против нее в 2010 году. Ну, про обещания можно же и забыть, правда? Пророгация имела последствия еще и в том, что V-Charity, которая ранее в июле недвусмысленно пообещала опубликовать свою часть документов, относящихся к скандалу, отказалась сделать это сейчас, поскольку не было постоянных комитетов, в которые можно было бы их предоставить. Ну, нормально тогда. И что в итоге? По традиции Трюдо извинился, и скандал замяли. Стрелочником сделали министра финансов Билла Марно, который подал в отставку. Эту отставку связывают именно с этим скандалом, хотя официально была названа другая причина. Заметьте, подают в отставку кто угодно, но не сам Трюдо. Это уже 5-й член его кабинета, подавший в отставку. 2021 год. Опять скандал, опять расследование комитета по этике. Компания друга детства Трюдо, Тома Питтфилда, получает платежи от депутатов-либералов за свои услуги, связанные с IT. И опять все в порядке. В результате комиссар по этике Марио Дион говорит, что у него нет оснований полагать, что Трюдо действовал каким-либо образом в целях ненадлежащего продвижения частных интересов Питтфилда. Ну, переводя с юридического языка, доказательств нет. Ну, как говорится, осадочек остался. А еще в 2016 году был скандал в парламенте, где Трюдо схватил за руку одного МП от консерваторов, толкнул локтем другого МП от НДП, а еще устроил перебранку с другими МП. Чем все закончилось? Правильно. Anyone feels that they were impacted by my actions, I completely apologize. И в 2019 году был скандал в парламенте, на этот раз с едой. В парламенте во время слушаний кушать запрещено. Трюдо съел шоколадку, или не шоколадку, но сказал, что шоколадку, и потом извинился. Ну что за детство-то? Вот сколько скандалов и извинений мы уже насчитали. Как минимум 7 скандалов, 5 извинений, 5 расследований комитета по этике, 2 из которых установила вину Трюдо, 5 отставок из его кабинета, ну то есть из ближнего окружения, и наверняка я еще что-то упустил. Не слишком ли много для одного премьера? Вот консерваторы и спрашивают, а не пора ли в отставку? Ну и сами же отвечают, Трюдо не уйдет, не такой человек. Justin Trudeau will resign. We know, of course, he won't. We are expecting an election sometime soon, but Canadians will have their opportunity, hopefully soon enough, to pass judgment on this government. Едем дальше. Шуточки. Премьер умудрился пошутить над Трампом во время саммита НАТО в Лондоне в 2019 году. Эти шутки попали журналистам на включенные микрофоны, ну и, конечно, Трампу на стол. После этого Трамп назвал Трюдо двуличным. А что это стоило канадским налогоплательщикам, трудно сказать, но Канада с тех пор исправно платит 2% от ВВП в бюджет НАТО. Ну а также не знаю, уместны ли были эти шуточки в тот момент, когда ведутся переговоры между Америкой, Канадой и Мексикой по поводу соглашений USMCA, которые
которая заменила нафту в 2020 году. Наверняка в плюс эти шуточки не пошли. Носки Трюдо – та еще история. В ноябре 2017 года в кулуарах конференции Азиатско-Тихоокеанского экономического сотрудничества Трюдо, шутя, спросил премьер-министра Австралии Малкольма Тернбулла: «Что ты думаешь о моих носках?» Тот вынужден был ответить: «Джастин, мы здесь не для того, чтобы говорить о твоих носках». Ну это что это такое? Что за ребячество? Лидер другой страны вынужден ему ставить на вид. Ну, ладно, ты одеваешься как, не знаю, как считаешь нужным, но надо же думать, стоит ли обсуждать с серьезными дядями детали своей одежды и при каких обстоятельствах. Но давайте посмотрим, что можно поставить в заслугу премьеру. Может быть, вакцинация прошла успешно? Ведь если посмотреть на цифры, то Канада вверху турнирной таблицы. Но давайте вспомним, как это все происходило. Ровно полгода назад, в феврале 2021 года, Канада оказалась по вакцинации далеко позади всех стран G7, точнее 40-й в мире. Как такое получилось? Вернемся в апрель 2020 года. Первая волна только началась. 6 мая Канада объявила о сделке с китайской компанией CanSino, которая разрабатывала одну из самых перспективных на то время вакцин. Канада должна была принять участие в тестировании этой вакцины. Но возникла одна проблема. Когда CanSino попыталась послать первую партию прививок в Канаду, китайские власти заблокировали поставку, вероятно, из-за ареста в Канаде дочери владельца компании Huawei Мэнг Ванчжоу. Арест был произведен по запросу Америки, и, кстати, его законность вызывает большие вопросы. Но вот если ты делаешь ставку на сотрудничество с Китаем, ну, наверное же, не надо идти с ним на конфронтацию. В результате китайский контракт сорван, и только 5 августа Канада объявила о подписании контракта с Pfizer и Moderna, которые, естественно, поставили Канаду в конец очереди. Ну хорошо, если уж так получилось, что по просьбе большого брата ты арестовал эту даму, то надо же как-то договариваться, чтобы тебя не ставили в конец очереди-то. И еще выяснилось, что несколько канадских компаний и лабораторий неоднократно предлагали правительству начать разработку своих собственных отечественных вакцин. И даже назывались цифры и сроки. К концу 2020 года могло быть произведено около 1 миллиона доз. Но эти предложения были просто проигнорированы. И лишь в октябре 2020 года Трюдо дал согласие на такое финансирование. И что в итоге? Канада без китайских вакцин, без своих вакцин и в конце очереди здесь за Pfizer и Moderna. Потом начался вакцинный хаос. Одобрили дополнительно AstraZeneca и Johnson и стали колоть всем подряд все, что есть и как придется. Сперва разрешили интервал между первой и второй дозами 16 недель вместо положенных 3. Потом продлили срок действия просроченной партии AstraZeneca на месяц. Потом AstraZeneca запретили. Потом разрешили мешать вакцины. Ну, в общем, вакцинация происходит очень хаотично. Вот я как обыватель смотрю на эти цифры вакцинации, а вспоминаю, как оно все происходило, и не думаю, что Трюдо показал себя достойно в этот период, скорее наоборот. Ну так может быть Трюдо гений в экономике? Ни инфляция, ни рост ВВП существенно ничем от предыдущих лет не отличаются. Как говорит один мой знакомый, канадская экономика оказалась устойчивой к Трюдо. Но когда началась пандемия, то действия правительства у многих вызывают большие сомнения. Банк Канады, который преуспел круче всех, и увеличил свой баланс не на там, 40, 70, там, 50%, а всего-навсего на 350. Что там мелочиться? Банк Канады за время пандемии увеличил свой баланс на 350%. Это больше, чем любая страна из G7. А еще экономисты посчитали, что объем напечатанных денег и выданных денег такой, как если бы Канада вообще не собирала налоги целый год. Кто-то как-то должен же за это заплатить, либо налогами, либо инфляцией, и знаете, я даже знаю кто. Но народ, похоже, еще слабо это осознает. А сейчас еще либеральная партия собирается протащить принятие программы Basic Income, которую многие экономисты считают дорогостоящей программой и которую в Канаде не потянуть. Ну а резолюция о принятии Basic Income принята либеральной партией на ее съезде, и уже даже билл находится на рассмотрении в парламенте. Я об этом уже рассказывал в ролике номер 43. Вот я сильно сомневаюсь, что либералы провели какой бы то ни было обширный и серьезный анализ. Я уже не говорю о серьезных пилотных проектах. Серьезные анализы против Basic Income я видел, в том числе от канадских университетов, а также экономистов. А вот за это в основном лозунги и предположения. О пилотных проектах. В принципе, какие-то локальные пилотные проекты уже проводились ранее, но они не давали каких-то положительных результатов и закрывались из-за дороговизны. Вот как-то безответственно это все выглядит. Хотя проведенные ранее в этом году опросы говорят, что
что 56% канадцев поддерживают Basic Income, и не исключено, что к предстоящим выборам Трюдо объявит этот проект своим приоритетом. Еще об экономике. Увеличение карбон-такса – это огромное бремя и на бизнесы, и на простых канадцев. Я уже рассказывал, что правительство Канады постепенно увеличивает этот налог каждый год. Он вырос в апреле на $10 и сейчас составляет $40 за тонну эмиссии. В 2022 году он будет $50 за тонну, а потом каждый год будет рост $15, пока налог не достигнет $170 за тонну в 2030 году. Чтобы выполнить обязательства правительства перед ООН, надо сократить эмиссию на 211 мегатонн к 2030 году. Этого можно достичь, если, например, полностью закрыть нефтегазовый сектор экономики и еще треть сельского хозяйства, либо полностью закрыть весь транспортный сектор экономики и половину электроэнергетики. Вот вы этого хотите, мистер премьер? И еще об экономике. Вы думаете, он думает о монетарной политике? Не-а. Вот послушайте, что он говорит. I don't know. When I think about the biggest, most important economic policy this government, if re-elected, would move forward, you'll forgive me if I don't think about monetary policy. Justin Trudeau doesn't think about monetary policy. He thinks about families. I bet he thought that was a great answer when he was asked about the impact of inflation and where his government would go in the near future when they have to renew the mandate of the Bank of Canada. Right now, the bank is informed by the government that as policy, they need to keep inflation at around 2%, meaning stop prices from going up, stop the cost of living from going up beyond what people can afford. Just this week, Stats Canada said it's almost double the 2% target, 3.7%. And what does that mean in real terms? It means that the cost of living is almost 4% higher than it was this time a year ago. Do you want to know what it is since Justin Trudeau took office? Well, I'll give you a couple of examples. The day he took office, the day he was elected, in October 2015, the price of gas was 99.9 cents per litre. That's the Canadian average. Now it's over $1.38. That's a 39% increase in just 6 years. That's incredible. The cost of a home has gone from about $440,000 to $640,000 on average. The price of food, it's gone up by about 30% in that time frame. Meaning if your groceries cost you $100 a week, let's say, in 2015, they now cost you $130 for getting the exact same thing. That is driving up the cost of living. That is why he should be concerned about monetary policy. Monetary policy and inflation affects families. It affects your ability to live your life. Give your kids a bit extra. Buy that home. Buy the extra car. Replace the tires. Do whatever. It's about the cost of living, and affordability is a big issue in this election. We've already seen polling firms like Maru and Abacus say it's the top issue. We've seen other firms put it at the top of the issues that Canadians say are important to them, and Justin Trudeau doesn't. И еще об экономике. Потерян трубопровод Keystone XL. Я об этом тоже говорил. И, похоже, премьер ничего даже не попытался сделать на эту тему. Кроме общих фраз «мы работаем с администрацией Байдена», ничего мы не услышали. Вот послушайте, что он говорит. Will the Prime Minister take action now so that more Canadian workers and families are not simply disappointed and left in the cold? The Right Honourable Prime Minister. Mr. Speaker, over the past 7 years, I have defended the Keystone XL pipeline, including to American Democrats, and have continued to every step of the way. In my conversation with President Biden, with... А вот послушайте, как премьер отвечает на вопрос о другом трубопроводе – Enbridge Pipeline номер 5. Она, кстати, до сих пор в подбешенном состоянии. Line 5 was not mentioned in the Prime Minister's readout of his call with President Biden last week or his call with John Kerry last night. Why hasn't Line 5 specifically, the thousands of jobs, the decades of a safe track record, why hasn't that been a priority for this Prime Minister? The Right Honourable Prime Minister. Mr. Speaker, I think all Canadians know that consistently this government has stood up for Canadian interests with a challenging situation south of the border over the past 4 years. We defended our steel and aluminum workers. We defended... Он же не отвечает на поставленный вопрос. Его спрашивают про трубопровод, а он говорит про сталеваров. А вот послушайте, как он отвечает на прямые вопросы в парламенте. Has the Prime Minister met with the Ethics Commissioner? And if so, how many times? Very, very simple. Honourable Prime Minister. Mr. Speaker, I am pleased to work with the Ethics Commissioner.
and Conflict of Interest Commissioner to answer any questions she may have. That's what Canadians expect of the Prime Minister, and that's exactly what I'm doing. He's been asked 5 times today, Mr. Speaker, about the Ethics Commissioner. For the sake of my colleagues, I'll ask it again. How many times? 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 And how many times has he met with the Ethics Commissioner? Canadians expect clarity, they expect consistently, and when asked the same question, I will give the same answer. That's what Canadians expect. How many times has the Prime Minister communicated with the Ethics Commissioner? Answer the question. I will give the same answer. I'm happy to work with the Ethics Commissioner on any questions she may have. And one of that, there's some issues in terms of calculation. I'm going to try a different angle. A, was it 0 times did he meet with the Ethics Commissioner? B, was it 1 to 5? Or C, 6 to 10? Was getting tired of pretending to answer the question, so he's decided he just won't even pretend to answer it at all. So I'll ask it one more time. His obligation is to be honest with Canadians. What's he covering up here? How many times has he communicated with the Ethics Commissioner? Happy to work with the Ethics Commissioner to answer any questions that she might have. So will the Prime Minister stop hiding the truth and show Canadians what he's actually made of, and tell Canadians how many times he's met with the Ethics Commissioner? I'm happy to work with the Ethics Commissioner to answer any questions that she may have. Ну, вы поняли, да? Еще много есть чего сказать. Например, у меня, как у обывателя, возникают большие вопросы относительно рекордной программы эмиграции более 1 200 000 человек за 2021-2023 годы. Вот правильно ли это делать сейчас, в пандемию, когда и так-то безработица высокая? А еще по статистике около трети иммигрантов прибывают в Торонто. То есть за 3 года мы можем ожидать 400 000 новых жителей в Торонто. И это не учитывая рождаемости и внутренней миграции. А цены на недвижимость в Торонто и так уже за облаками. Вот я очень сомневаюсь, что кто-то делал какой-то серьезный анализ перед тем, как принять такую рекордную программу иммиграции. И уж тем более я не говорю о том, что никто, конечно, не согласовывал ее с муниципалитетами. Так как же так получилось, что либеральная партия во главе с Трюдо пришла к власти в 2015 году? Если кто не в курсе, у нас 5 основных партий. Это либералы, левые, консерваторы, но трудно назвать их правыми, скорее центристы. НДП – это социалисты или же даже коммунисты, и это 3 основные партии. Еще есть блок Квебекуа, но это понятно, квебекские товарищи, и зеленые. В 2018 году добавилось еще PPC – People's Party of Canada. Вот это, пожалуй, правые. Но в 2015 году их еще не было. Вот как развивались события по 3 основным партиям. Выборы состоялись 19 октября, и вот результаты опросов, начиная с конца августа. Синие – это консерваторы, красные – либералы, оранжевые – НДП. В начале НДП были даже впереди всех, но 17 сентября состоялись дебаты по экономике, и все. НДП провалилась и больше уже не восстановилась. Остались 2 партии – либералы и консерваторы, с их лидерами Харпером и Трюдо. Они шли очень близко, вплоть до начала октября. Но вот 30 сентября Трюдо заявил, что первые 100 дней его приоритетом будет легализация марихуаны. А 3 октября состоялись дебаты Трюдо с Харпером, на которых последний высказался резко против легализации марихуаны. Ну и все, кривые поддержки разошлись, и либералы выиграли majority government, получив 184 места в парламенте. Для majority достаточно 170. А вот в 2019 году либерали набрали всего 33,1% голосов, консерваторы 34,3%. Ну а либералы получили большинство мест в парламенте, 157 против 121 у консерваторов. Как такое получается? От каждого избирательного округа или райдинга проходит 1 MP, Member of Parliament. Ну, то есть в Канаде мажоритарная система голосования по методике абсолютного большинства, так называемый First Past the Post Voting. То есть это не пропорциональная система, и такое может случиться, когда большинство голосует за какую-то партию, а побеждает другая партия. В большинстве райдингов победили либералы, ну вот они и получили Minority Government. Это рекордное по такому низкому уровню поддержки избирателей правительства 33,1%, и второе в канадской истории с уровнем поддержки менее 35%. Ну а так постепенно канадцы прозревают, кого избрали в 2015. И вишенка на торте. Сейчас, в пандемию, Трюдо объявляет досрочные выборы в надежде выиграть majority government. Вот скажите, мистер премьер, кому это надо-то? Канадцам или вашей либеральной партии? Вот я очень надеюсь, что эти выборы вы не выиграете. И еще раз, все вышесказанное в основном мое оценочное мнение, без претензий на истину в последней инстанции. Выводы делать вам. Не забывайте подписываться и ставить лайки, комментируйте. Всем спасибо, пока.